Даниил Гранин. Иду на грозу. Волшебник прилетел в Москву 6 мая в 8 часов утра. Он первым сбежал по качающемуся трапу на бетонные плиты аэродрома. Взгляды встречающих устремились к нему и соскальзывали. Никто не находил ничего особенного в этом стройном, загорелом парне в модном ворсистом пиджаке. Он прошел сквозь толпу, оставляя позади поцелуи, смех, цветы, неестественно громкие голоса, какие бывают в первые минуты после приземления, когда еще длится легкая глухота. Весь его багаж составляла кожаная папка, где между бумаг бренчали мыльница и зубная щетка.